любят есть собаки, блядь. А это не собаки, блядь. Это из другой пасти звук. Ну ты в натуре храпунцель, ебать. Газонокосильщики под окном по сравнению с тобой, блядь, цветочки. Пиздец, не утро, а сказка, блядь. В теле маленькой девочки заперли этот мотор от лодки. У меня вот чем так же храпел, когда точно со мной спал. Пиздец, ненавижу, когда родственники приезжают. Блядь, так он мне не родственник. В следующий раз его нахуй пошлю. Ты чё, фурацилином горло полощешь? Блядь, может тебя перевернуть? И ты укатишься к соседям храпака давать. Как бы ты так стенки развернуть, чтоб соседи подумали, что у нас ремонт. А не трактор. Я в жизни противный звука не слышал. А хотя нет, я же на концерт этого Моргенштерна ходил. Вчера был разрушен миф, что девочки не пердят. Сегодня, что они храпят. Надо клеенку под тебя какую-нибудь постелить. Ну его нахуй.